Дорогая, я вышел сегодня из дому поздно вечером подышать свежим воздухом, веющим с океана. Закат догорал в партере китайским веером, и туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Полвека назад обитала пристрастие к люля и к финикам, рисовала тушью в блокноте, немного пела, развлекалась со мной. Но потом сошлась с инженером-химиком и, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя часто видят в церквях, в провинции, в метрополии, на панихидах по общим друзьям, идущих теперь сплошной чередой. И я рад, что на свете есть расстояние более немыслимое, чем между тобой и мной. Не пойми меня только своим голосом, телом, именем, ничто уже больше не связано, никто их не уничтожил, но забыть одну жизнь, человеку нужна как минимум еще одна жизнь. И я эту долю прожил. Повезло и тебе. Где еще разве что фотографии, ты прибудешь всегда молод, без морщин, молода, весела, глумлива. Ибо время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю в темноте и вдыхаю гнилье отлива.